3 березня у православних християн розпочинається Великий піст, який триватиме аж до Великодня. Остання неділя перед початком Великого посту називається прощеною неділею. Прощати і просити прощення цього дня є дуже давньою традицією, яка залишається надзвичайно актуальною і в наші дні. Сначала в монастырской практике, а потом уже и в практике э, мирян, э, было определено, что перед Великим постом мы просим друг у друга прощения, дабы прийти э, и, э, скажем так, в, выйти на, пусть, на путь поста уже, ну, скажем так, без багажа непрощения, обид, злобы и ненависти. Когда-то в древних монастырях э, монахи расходились в это время, на время Великого Поста, в пустыне. И они, безусловно, понимали, что, возможно, с некоторыми они уже даже не смогут встретиться. Поэтому они просили у друг друга прощения. То есть в этом был даже такой определенный практический момент. Навчиться прощать один одного, как говорит церковь, тяжелая наука. але навчиться умению прощать необходимо самому человеку. Бог дарует человеку такую огромную благодать, ну, чтобы наши телезрители понимали, такую огромную духовную энергию, но человек не способен ее принять, потому что вот заглушка стоит в сердце, в душе человека именно из непрощения. Справжние христиане, которые действительно верят у Бога, прагнуть простить и отримати прощение. Адже Бог не пробачит людей, если они сами не научатся прощать. Понимаете, для человека, который хочет научиться в том числе и прощать других, очень важно осознавать, что это есть необходимым условием его блаженной вечности. То есть це є необхідним условиям його э, благополучного, радосного життя після смерті. І от в цьому є, звісно, важливий мотив для самого людини. Прощення, говорять священики, має бути не показовим, а справжнім і щирим. Прощати потрібно від серця, а не просто кинути кілька слів, які нічого для вас не означають. дуже вот часто буває, коли об'єкт нашої злоби. или нашего непрощения, да, вот, ну какой-то человек или ситуация, в которую мы попадаем, со временем оно проходит, да, вот, ну, допустим, человек, который нас обидел, предал, который оскорбил нас или унизил, он может куда-то улететь, уехать, уйти из нашей жизни в конце концов, мы его можем долго не видеть, он даже может умереть по, по сути своей, да. Но вот очень часто бывает так, что не видя, не слыша, не общаясь уже с этим человеком, все равно злоба и непрощение остаются с нами. И как только в нашем сознании возникают какие-то образы, воспоминания, как только нам, вот знаете, какое-то происходит нашептывание, тех вот, знаете, а вот, вот тебя же унизили, тебя же оскорбили, тебя же обидели, тебя предали. Вот сразу откуда-то берется это чувство ненависти, злобы и непрощения. Источником этого является само наше сердце. Прощать нужно начинать с малого. Люди, которые хотят научиться прощать, должны узнать самим себе, что они тоже грешные, а потом же нарекать на других. Научитесь, по крайней мере, не ненавидеть человека. Научитесь переносить там, его присутствие, даже как бы это было неприятно для вас. Да? Научитесь просто ровно смотреть на этого человека и, по крайней мере, не желать ему зла. Потому что очень часто мы, знаете, когда имеем какие-то обиды, очень часто это бывает в нас, мы чего-то там подспудно желаем плохого этому человеку. Вот попробуйте этого не делать. А ще у неділю варто сходити до церкви. І, можливо, вам і справді захочется простити тих людей, на яких ви давно затаїли злобу у серці.